Как раскрутить сарафанку мастеру в 2023 году? Нет, это не листовки, газеты и даже не визитки. Все куда проще и интереснее. Меня зовут Ринат Мухамадиев. Я мастер по ремонту холодильников с 10-летним опытом. Как делаю я? После ремонта отправляю клиентам на WhatsApp селфи с их холодильником и прописываю гарантию. Прошу сохранить мой номер телефона или делаю это по возможности самостоятельно. Веду сторис в WhatsApp, чтобы клиент постоянно видел меня и чтобы он понимал, что я открыт и доступен. Отправляю это видео своему другу мастера, чтобы у него максимально быстро заработала сарафанка. Больше пользы в других видео.